Я думаю развернуть вот эти вот стяги. Этот закон и гласит, что если ты убиваешь, значит ты за это получишь. Убийство — это самое страшное. Мама, сколько стоит шмат? Уровень сознания у человека сейчас настолько низок. Люди потребляют мясо. Но они не понимают, как это, просто, понимаете, нехорошо делать. Принеси на деревню все эти книги. Кто выиграл? Для того, чтобы поднять уровень сознания, нужна мантра медитации. Они снова пойдут на эти книги. То есть напечатание этих книг. Вы знаете, почему нет? И вот эти знания изучаются независимо от вероисповедания. Очищаться. Если бы все люди поняли, что мы все есть одно целое, тогда бы и не пришлось и ругаться, там спорить. Движение сознания Кришны. Харе Кришна. Мы представляем движение сознания Кришны, и сегодня в нашем городе вы сможете познакомиться с представителями этого движения в нашем городе. Совсем недавно, 2,5 года назад, в нашем городе было создано это общество. И уже реально мы видим, как меняется атмосфера в этом городе. Как многие люди узнали о сознании Кришны и приобщаются к нашему движению. Мы предлагаем сегодня каждому из вас также повторить путь многих миллионов людей на всей планете, в каждой стране, в каждом государстве, в каждой столице воспеваются имена Харе Кришна. Многие руководители государств, отдельных штатов также являются представителями нашего движения. И мы видим, что в этих странах изменяются условия жизни. Но наша наука более глубокая, чем просто помогающая здесь человеку быть счастливым. Наша наука помогает человеку осознать свою духовную природу и стать истинно духовным существом. Это очень сложная наука, требующая очень много времени для понимания, но тем не менее, однажды нужно начать. Мы предлагаем сегодня вас присоединиться к этому процессу, к нашей подаятре, и начать изучать эти сложные духовные вопросы. И я надеюсь, что у каждого из вас будет впереди прекрасное открытие самого себя и прекрасная жизнь в этом страшном, безумном, ужасном мире. Перед каждым из вас сегодня открывается дорога в духовный мир, к своей истинной духовной природе. Мы желаем вам большого счастья. И как однажды говорил наш духовный учитель Прабхупада, воспевайте Харе Кришна, и вы будете счастливы. Харе Кришна. Пада-ятра. Пада в переводе с санскрита — это древнейший язык, на котором написаны Веды. Веды — древнейшее знание о духовной природе человека, которое распространяет Международное общество сознания Кришны. Так вот, пада означает стопы. Пада-ятра, то есть кочующий, странствующий фестиваль. Этот фестиваль уже имеет глубокие традиции. Он постоянно, уже традиционно проходит в Индии, в Америке, в Австралии, в Европе, даже в Африке. И вот, наконец-то, впервые коренным образом меняется. Потому что живое существо, человек в частности, и это тело, согласно ведическому знанию, это две разные вещи. И если наше тело является частью какого-то общества, какой-то семьи, какой-то страны, то как душа, то есть наше истинное «Я», мы являемся частичкой Бога. Это крайне важно понять. Как искорка огня, так мы частица Бога. Поэтому если мы
отрываемся от него, мы обязательно страдаем. И, говорится, обязательно испытываем 4 вида страданий: болезни, старость, рождение и смерть. Никто из присутствующих здесь наверняка не хочет ни болеть, ни стареть, ни умирать. Но мы вынуждены страдать от этого. Господь Шри Чайтанья был нас... Имена Бога Кришны будут петь в каждом городе, в каждой деревне. Сейчас мы это видим. Это просто факт уже. Поэтому не теряйте времени. Чем раньше вы приобщитесь к этой естественной деятельности каждой души, тем быстрее вы придете к вашему естественному Кришне. Намам Вишну Падая Кришна Приская Бхутале Шримати Бхакти Веданта Свами Ити Намине. Krishna Krishna Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namine. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Фестиваль «Христос и Кришна» – одно слово. Это факт научный. Христос имеется в виду Иисус Христос, Сын Бога, Сын Кришны. Как у нас есть Иван Петрович, да, Иван имя личности, Петрович имя отца, так и здесь. Рама, дающий радость. Когда вы поете имена Рамы, вы радуетесь просто. Дающий радость. Харе – это духовная энергия Кришны. Поэтому попробуйте с нами воспевать эту мантру. Кришна, Кришна, Харе, Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Вот и все. Воспевайте имена Бога и будьте счастливы. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
говорит о том, что мы погрязли в этой грязи. Но потом можете вечером приходить к нам, где каждый дорожник, там будет концерт и Вся песня. А вот мы проводим лекции в грязи дорожники. У нас 2 храма. Квартиры пока. Пока наши сознания у нас все только семья. Это не люди, это просто знание. पाद यात्रा की, शिवपाद की
Нет, через 30 минут начнется шествие по улицам города. Так что мы сделаем небольшой перерыв, чтобы набрать опять сил и совершить хаянаму. Нет,